Девочки, всем доброе утро. Давайте посмотрим сегодня коротенькую кричалочку. Стучит, гремит, торопится. Давненько что-то я такого не делала. Думаем о себе, только о себе. И мы посмотрим, кто же к вам стучит и что же у вас гремит. Итак, давайте. Готовы? Поехали. Стучит, гремит, торопится, сердце растревожит, дар на порог положит, навеки уйдет, в сердце покой принесет. Если что, будем дополнять картами. Итак, что к вам стучит? Время девочки стучит, время. Ваше время пришло. Помним, что это учет вашего времени. Смотрите, будьте внимательны. Смотрите, чтобы какой-то шанс не упустить в своей жизни. Гремит. Гремит. Изначальная связь между водой и небесным началом. Святая вода. Гремит, то есть какое-то очищение. Гремит — это как бы событие, которое уже наступило. Какое-то очищение. Вы, наверное, пришли к познанию себя. Поняли, что вы знаете, куда идете, зачем вы идете, какие ваши цели, достигаете своих целей. Так, торопится. Что торопится? Ну, угрюмость какая-то торопится, мысли о смысле жизни. То есть вот самопознание, самокопание вот вас приводит к каким-то более глубоким знаниям. Вот так вот больше идет. Знаете, как угрюмость, мысли о смысле жизни, понимание, что вы, женщина, девушка, мужчина, неважно, вы очень это. Человек глубокий, я бы сказала, да, человек, который узнает какие-то тайные знания. Сердце растревожит. Хандра, да. Какая-то тоска, хандра, уныние, меланхолия. Это очень часто не просто так проходящее. Это обычно всегда через сердечко наше проходит. Дар на порог положит. О, Господи, любовь. Любовь, чувство, любовь, признание, дружба, любовь, счастье. Ой-ой, красота какая. Навеки уйдет. Женщина какая-то уйдет из вашей жизни. Неважно, к кому это относится. Уверенная в своих силах, в своей правоте. Женщина, которая знает себе цену. Женщина, которая считает себя правой. Вот так вот скажу. И в сердце покой принесет. Независимость от общественного мнения. Когда человек глубоко думает о смысле жизни, о Вселенной и все такое, да, науки какие-то изучает. Он никогда не думает о том, от общественного мнения, никогда не думает. У него есть свое личное мнение, и он живет своей собственной головой. Я вам желаю любви, мира, добра, согласия. И пусть этот расклад, пусть где-то в шуточном моменте, но все равно проиграется в вашей жизни. Всем пока!